Я переселенец из Горловки, приехал сюда полгода назад. Пришел сюда, чтобы получить свой уровень знаний предпринимательской деятельности. бояться сотрудничества с Европейским Союзом не стоит ни в коем случае. У нас уже серьезный опыт в Донецкой области есть по сотрудничеству с проектами, которые финансируются Европейским Союзом, софинансируются программой развития ООН и внедряется также программой развития ООН. И как апробация полученного опыта наши общественные организации получают небольшие гранты. Это 10 тысяч долларов на реализацию Проблемы, которые, собственно говоря, самостоятельно и выбираются общественной организацией. Мероприятие очень понравилось. Естественно, обмен опытом, много информации. И мы надеемся еще поучаствовать во многих проектах. Единственное, конечно, есть замечание, что очень мало информации в Артемовск приходит. Мы сегодня просто, как говорится, это наша собственная инициатива, нашли, приехали и поучаствовали. Но я считаю, что для города, в котором проживает более 50 тысяч переселенцев, перемещенных лиц, с огромным количеством проблем, и город, который находится вообще на первой линии, Лінії фронту, я думаю, можна бути внимательні не тільки міжнародним організаціям, но і нашим колегам із Краматорська. Малюнки вчора мені привезли у нас ще з Горлівки, з закупованої горлівки російськими військами. Дівчина, котра їх привезла, дуже хвилювалася, що її будуть переслідувати, переслідувати за дитячі малюнки. Малюнки малювалися в приватному. Скажімо, будинку, який збирає дітей, збирає дітей, котрі залишилися без матеріального забезпечення, без їжі, без одягу, без життя. Ми намагаємося їм передавати, давати гуманітарну допомогу важкими шляхами. Передаємо Днім Європи в Європі, місті Краматорську. Діти малювали свої мрії, мрії про вільну Україну, про щастя, про мир.